Всех приветствую. Обзор, анализ, прогноз криптовалют. Давайте посмотрим, что у нас происходит на крипторынке в последнее время. В основном все монеты красные, за исключением нескольких выбивающихся из общей тенденции монет. Снова интересная ситуация с шортами на биткоине. За последние сутки они выросли более чем на 400%. На графике виден резкий рост, и в случае прошлого такого набора шортов мы в конечном итоге все-таки пролились вниз. Посмотрим, будет ли на этот раз такая же история, но факт остается фактом, кто-то снова залетает в шорты. И очень на большие деньги. На эфириуме роста шортов такого не наблюдается, но зато сокращаются лонги на более чем 15%. Планомерное снижение лонговых позиций. По Ripple также у нас за последние сутки преобладают шорты. Больше 17% рост шортовых позиций у нас наблюдается на Ripple. Вот уж не знаю, связано ли такое оживление по шортам на биткоине с данным индикатором, но в последнее время замечена интересная тенденция. На графике отмечены фазы Луны. Серая — это убывающая Луна, светло-серая — растущая. И если вы вечером смотрите на небо, то наверняка заметили, что сейчас идет полнолуние. А это значит, что в ближайшие дни Луна начнет убывать. И судя из данного индикатора, который даже добавили на TradingView, мы должны расти. Здесь получается обратная корреляция. Растущая Луна, падающий биткоин, убывающая Луна, растущий биткоин. Не всегда данная тенденция сохраняется. Например, последняя убывающая Луна не показала рост. Мы были в это время во флете. Ну и падения большого, конечно же, тоже не было. А так, в основном, интересная закономерность. Если кто-то верит, то, в принципе, можно даже торговать. Просто посмотрев на небо вечером, смотрите, какая Луна, и открываете позицию. Исходя из данных показателей, скоро здесь отрисуется также серая Луна, и мы либо будем во флете до следующей фазы Луны, либо будем расти. Посмотрим, что из этого получится. Страха по биткоину на рынке становится все меньше. Экстремальный страх снова сменился на просто страх. На сегодня эта цифра 27. Уже третий день подряд у нас уменьшается показатель страха и жадности. При всем при этом за 24 часа у нас ликвидировано почти 75 тысяч трейдеров на общую сумму 337 миллионов долларов. Между шортистами и лонгистами в основном распределение прошло поровну. Немного пострадали больше лонгисты. В общей картине также это выглядит не особо впечатляюще. Вполне стандартная ликвидация, даже можно сказать небольшая. Grayscale же продолжает закупать Litecoin, но при этом решил и не побрезговать другими монетами. Litecoin он закупает стабильно. На этот раз он еще прибавил к своему портфелю Bitcoin Cash, Stellar, LPT, Link, Filecoin, BET. За последние сутки биткоинов на бирже стало больше. Эфириум также не отстает, и резервы биржи эфириума также увеличились. Что нельзя сказать про объем продаж на всех биржах биткоина. Третий день подряд мы снижаемся после небольшого такого пика по объемам. Мы проваливаемся в закономерную яму. Объем продаж и покупок за последние сутки были небольшими. А вот стейблкоины не хотят останавливаться, и резерв стейблкоинов на биржах показывает новый очередной максимум. Интересная таблица, из которой можно наблюдать, какие монеты за последнее время пользуются большей популярностью в социальных сетях. На данный момент Shiba Inu занимает первую строчку. Биткоин же занимает 11 место и не вошел даже в десятку. Из новых событий, которые были добавлены в криптокалендарь, это Hedera Hashgraph. У них будет обновление основной сети до версии 0.15.1. Данное событие произойдет 1 июля. Еще одно событие не такое веселое. Вчера мы рассказывали про листинг множества монет на большом количестве бирж, но сегодня вот Monero постигла участь делистинга. Ее делистят с биржи Exmo. Это небольшая биржа, но достаточно популярная в СНГ. Видимо, это связано с тем, что данная биржа отказывается от анонимных криптоактивов. Вчера рассказывал, но напоминаю, что сегодня будет листинг на BCT Turk Pro монеты Chilis и Dogecoin. Также сегодня, 25 июня, закрытие биткоин фьючерсов. Из интересных новостей, Парагвай анонсировал законопроект о легализации биткоина. Данная страна может стать второй после Сальвадора, которая легализует биткоин в качестве платежного средства. Законопроект представит в парламент страны уже 14 июля. Скорее всего, он будет принят, так как ряд очень важных предприятий, как пишут в данной статье, поддерживают данное решение. В этом законопроекте будет несколько сюрпризов. Я думаю, он будет чрезвычайно значимым и важным для криптовалютного мира. Это замечательно, потому что где одна страна, там две, а где две, там присоединятся и другие страны. Forbes пишет, что впервые в истории на аукционе в Гонконге драгоценности продают за криптовалюту. 9 июля
июле пройдут торги, на котором будут продаваться бриллианты более 100 карат. Далее пишут какие-то классные бриллианты, и нам также напоминают, что это уже не первая продажа на данных торгах. В марте 2021 года также были проданы работы Бэнкси за почти 13 миллионов долларов. Торги длились недолго, всего 14 минут, и проводились они в эфириумах и биткоинах. В Сальвадоре установят 1500 биткоин-банкоматов. На это все планируют потратить 1 миллион долларов, но это будут не только банкоматы, а также планируют открыть местный офис и расширить штат сотрудников. Мы будем к этому идти, но поэтапно. Мы частная компания и хотим, чтобы наше развитие в стране было устойчивым, сказал представитель компании, которая будет заниматься установкой данных банкоматов. Это все отлично. Президент Сальвадора, как написал в своем твиттере, сначала они хотели установить только 1000 банкоматов, но он им написал 1000, что насчет 1500. Видно, что президент Сальвадора горит идеей быстрого разворачивания сферы криптовалют у себя в стране. Также вот Сальвадор представил официальный биткоин-кошелек Chivo. И не просто представил, а пообещал еще и раздать по 30 баксов каждому, кто его установит. Кошелек будет поддерживать не только биткоин, но и другие криптовалюты. Хотя ранее сообщалось, что в стране официально будет только биткоин. Приложение будет выпущено сразу на Android и iOS, и заработает он уже 7 сентября. Думаю, стоит запомнить данную дату, потому что она может стать хорошим бустером для цены биткоина. А вот японский регулятор вынес очередное предупреждение Binance. А все потому, что якобы Binance работает в стране без лицензии. Представитель Binance отмечает, что в настоящее время биржа не проводит обменные операции в Японии и не привлекает местных пользователей. Мы придерживаемся совместного подхода в работе с регулирующими органами и серьезно относимся к юридическим обязательствам, подчеркнули в компании Binance. Но, видимо, личные инициативы каких-то японцев, они регистрируются на Binance, при этом лицензии у Binance для работы в Японии нет. Bitmain предложила китайским майнерам помощь в переезде за рубеж. Данная компания предлагает помощь в регистрации предприятий, строительстве дата-центров, найме сотрудников, и все это с соблюдением всех правовых норм страны, куда будет осуществляться переезд. Сейчас два у них направления, это США и Казахстан, и Bitmain планирует консультировать переезжающих майнеров по вопросам местных законов и налоговых режимов. Это прекрасно, что майнеры не просто останавливают свою работу, а просто переезжают и в скором времени продолжат свою деятельность уже в более лояльной для этого стране, а не в Китае. Нью-Йорк станет центром биткоина. В Нью-Йорке проходит предвыборная гонка на пост мэра Нью-Йорка, и Эрик Адамс, который является лидером в этой гонке, заявил, что всего за год он изменит облик города и сделает его центром криптовалютной индустрии. Я думаю, не стоит воспринимать его слова слишком всерьез, потому что во время выборов, мне кажется, все голоса хороши и привлекают избирателей кто как может. Я обещаю вам, что всего через год вы увидите совсем другой город. Мы привлечем бизнес, мы станем центром науки, кибербезопасности, машин с автопилотами и дронами, и мы станем центром биткоина. Слова типичного депутата. И всего этого хочет он добиться за год. Но посмотрим, что он сделает по факту, когда выиграет выборы. В Европе 50 тысяч зарядных станций для электромобилей начнут принимать к оплате криптовалюты. Это планируется сделать уже в ноябре 2021 года. Именно в этот месяц планируется начать внедрение заправки автомобиля с оплатой через криптовалюту. А всего процесс обновления 50 тысяч зарядных станций займет около 3 лет. Официально никакие криптовалюты не называются, но на фотографиях видно изображение эфириума, а возможно эфириума классика. Для интеграции криптовалютных платежей планируется использовать токен Merchant Token протокола HIPS Merchant Protocol. Данный протокол поддерживает работу на сетях эфириума и Solana, а в будущем появится поддержка блокчейна Cardano. Ну, как говорится, в добрый путь. Хорошо, если у них все это получится провернуть. Андерсон Хоровиц запустила криптовалютный фонд на 2,2 миллиарда долларов. Эта венчурная инвестиционная компания запустила фонд на более чем 2 миллиарда долларов для развития проектов, использующих блокчейн и криптовалюты. Они поддерживают криптоиндустрию уже с 2018 года, открыв фонд капиталом 300 миллионов долларов. В 2020 году они запустили криптовалютный фонд в размере 510 миллионов долларов, и деньги из этих фондов были направлены на финансирование известных стартапов, таких как Uniswap, Compound, Dapper и Protocol Labs, и вливание очередного
большого количества денег в свой фонд, может свидетельствовать о том, что они не собираются на этом останавливаться, и с их подачи, с их помощью, с их деньгами будет открыто также множество новых стартапов, которые помогут в развитии криптоиндустрии. Они считают, что блокчейн обладает большим потенциалом для создания новых систем управления. Далее они нахваливают всю криптоиндустрию и сообщают, что в их команду вошли такие люди, как бывший руководитель отдела коммуникаций Twitter, Google, Facebook Рэйчел Горовиц, бывший старший советник Хиллари Клинтон Тамика Тилеман, а также бывший комиссар комиссии по ценным бумагам и биржам США SEC Билл Хинман, который известен своими высказываниями о том, что эфир не считается ценной бумагой. Вот такие идейные, знаменитые и большие люди входят в данный фонд, который собирается помогать развитию криптоиндустрии. А Илон Маск расчехлил свой твиттер-пулемет и просто забомбил нас за последние сутки несколькими криптотвитами. Начнем с того, что он написал: сколько биткоин-максималистов потребуется, чтобы закрутить лампочку. Видимо, он намекает на то, что все кричат вокруг, что биткоин очень крут, он там, не знаю, победит все существующие валюты, станет мировой валютой, но при этом никто ничего не делает. Лампочка остается так и не закручена. Дальше он пишет: это не смешно, биткоин-максималист. Видимо, в очередной раз троллит, что биткоин-максималисты на него обиделись и написали, что это не смешная шутка. Потом он молча просто ретвитнул картинку с молнией, никак этого не прокомментировав. Возможно, он имеет в виду, что внедрение технологии Lightning Network поможет все-таки закрутить эту многострадальную лампочку под названием биткоин. Также стоит обратить внимание на публикацию Мимасика про Россию. Я собираюсь захватить Россию. Летом же, правильно? Летом же. Это интерпретация популярного мимаса. И говорится здесь, что Наполеон выбрал неправильное время для своих действий. Возможно, он также намекает, что всему свое время и когда-нибудь биткоин реально выстрелит, а сейчас этому пока не способствует время, в которое мы живем. Ну и до кучи он написал, что его собаку Шиба Ину будут звать Локи. Естественно, после его слов Шиба Ину выстрелила на более чем 25%, но это был максимум, и дальше цена продолжила падение. Вот так легко Маск зарабатывает денежки. Написал твит, заработал 25% на крипте, и можно дальше отдыхать. А мы давайте посмотрим, что у нас с графиками на сегодняшний день. И по биткоину у нас развивается уже третья 4-часовая свеча в нисходящем направлении, падает у нас биток снова. При этом делает он это на относительно таких больших объемах. А что у нас происходит на объемах? У нас на объемах происходят импульсы. Из того, что я здесь вижу, это двойной зигзаг, 3 волны наверх, 3 волны вниз, 3 волны наверх, и сейчас мы устремились вниз. Прогноз, как говорится, все тот же, мы будем идти вниз. Давайте посмотрим даже поближе на 15 минутках, сколько у нас дело все это длится. Нет, 15 минут слишком много, 30 минут. Смотрим, да, здесь у нас не объемов, индикатор вниз, и объемы у нас выросли на падении. Кто-то решил подслить биточек. Если заглянуть, как говорится, вовнутрь данного снижения, то мы видим прям как просто откуда ни возьмись возникли большие объемы. При этом все это дело падает. Ну, в общем, прогноз по биткоину все тот же, пока в приоритете здесь снижение. Думаю, данный уровень и расчетная зона нас также затормозят, просто так мы их не пролетим. Но полетим ли мы дальше, это надо будет понаблюдать, как отреагирует данный уровень, если мы туда придем. По эфириуму такая же ситуация. По биткоину мы хоть пробили ближайший хай, здесь мы даже этого не сделали, получили такую, кто-то это называет двойная вершина, и отправились вниз. Сейчас также по эфириуму в приоритете снижения. Таких больших объемов, как на битке, нет, но слабость эфириума налицо. Пока в приоритете также нисходящее движение. По риплу также мы направляемся вниз, и здесь из последних часовых свечей даже видно тень большая откупная вниз, хаи понижаются, лои понижаются. Все пока очевидно, пока мы не проявляем какую-то заинтересованность вообще в походе наверх. Естественно, все может резко измениться, как вот на биткоине объемы появились и полетели вниз. Также мы можем получить хорошие объемы и полететь наверх. Но исходя из того, что нам показывает график, пока по данным 3 криптовалютам приоритет у нас на снижение. Что касается доминации биткоина, глянем на 4 часах. У нас также на индикаторе здесь дивер. В приоритете у нас снижение и переток денег, как говорится, в альту. Надеюсь, это поможет им отбиться от дна. Но в принципе это не принципиально, если биток будет лететь вниз, то и альта тоже, я думаю, тузымонить-то уж явно не будет. И посмотрим одну монету, которую попросили в комментариях. Это монета EPS. Эллипсис, что ли она называется? Как? Выглядит она, как вы сами видите, не очень здорово. Летим вниз,
объемов практически нет. И здесь, ну, пока никаких перспектив у нее нет. И здесь дали 3 волны наверх, также была коррекция, и сейчас развиваем дальнейшее падение. Здесь это тоже был не отскок, это так, ерунда. Пока здесь вообще ловить нечего. Так же, как и по любым монетам, когда мы ловим дно, ждем нормальный заходной, даже вот так, 5-волновой импульс, на его откате берем, ставим стоп и летим наверх, если полетим. Если нет, то стоп срабатывает. Пока здесь этого нет, пока здесь также в приоритете нисходящее движение. На этом сегодня все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите в комментариях свое мнение. Всем удачной торговли и счастливо!